Привет, я Саша Капуста, это канал Твой шрифтовый фетиш, серия видео по созданию вариативного шрифта FontLab. В этом уроке мы с вами разберем, что такое стикеры, как можно пользоваться линейками, чтобы упростить, скажем так, работу над нашими буквами, и в будущем, когда вы вернетесь к старым проектам, вы смогли быстро сориентироваться в том, по какому принципу у вас вообще созданы буквы в вашем старом проекте. Когда мы работаем над прямоугольными буквами, мы всегда обращаемся к оригинальной букве H, потому что она у нас отвечает за размеры, за пропорции, толщины различных вертикальных и горизонтальных элементов. В общем, нам было бы удобно сразу видеть ее размеры. Для того, чтобы это видеть, не обязательно каждый раз ее замерять. Достаточно добавить стикер с информационной строчкой, в которой указан ее размер. Делается это так. Мы открываем в меню глиф «Добавить стикер» и выбираем пункт «Текст». Появляется вот такое маленькое поле для редактирования. Здесь мы можем написать любую информацию, любой какой-то текст, который нам поможет поработать над этой буквой. Ну, допустим, сейчас мы знаем, что эта буква имеет ширину в 610 юнитов, поэтому я напишу это число. И теперь, когда мне нужно будет зайти в нее, я сразу увижу ее ширину. По умолчанию размер текста в таком стикере достаточно маленький, его не очень хорошо видно, когда мы, например, вот так зумируем картинку, над которой работаем. Поэтому было бы здорово увеличить размер этого текста. Делается это так. Мы открываем двойным кликом поле редактирования, и перед текстом в каждой строчке, которая нас интересует, мы ставим знак решетки. И здесь мы, соответственно, допустим, если я в одном месте поставлю, в другом нет, мы увидим, насколько они отличаются по размеру. Для того, чтобы увеличить поле, в котором мы работаем, нам нужно нажать на вот такие кружочки с белым внутри. Можем отдалиться и все равно более-менее видим размер нашей буквы. Вот, соответственно, если я добавлю сюда еще один диез, либо решетку, то они у меня обе увеличатся. Если мы хотим сделать какое-то указание, над каким конкретно именно местом буквы нам нужно поработать, мы можем вытянуть вот такие стрелочки и с помощью вот этих усов задать конкретное положение, где именно. Всего они у нас здесь представлены в количестве 6 штук. Их можно вытянуть, можно, кликнув по любой из этих цветных точек, отключить. Ну и заново, соответственно, вытянуть, если вдруг нам нужно это сделать. Если это стикер, который у нас добавляется на панели Elements, я зажму Ctrl-C, нажму Ctrl-V, он у меня продублируется. Теперь я могу его вот так протянуть. И он продублировал все содержимое, включая положение точек и положение стрелок, куда он смотрит. Если нам недостаточно того, как они выглядят, и мы, например, путаемся между вот этими двумя стикерами, мы можем поменять цвет этих стрелок. Для того, чтобы это поменять и поменять цвет фона, нам нужно открыть дополнительную панель. Мы ее разберем, возможно, чуть позже, но конкретно здесь она нам нужна только для того, чтобы разукрасить вот этот элемент, потому что в панели Elements этого сделать не получится, во всяком случае, стандартными какими-то средствами. В общем, включаем панель View, Window панели и вкладку Stroke. У нас открывается такое дополнительное окно, можем его раскрыть и желательно его немножко расширить, чтобы появился бэкграунд. То есть сейчас я выбираю любой из этих стикеров, меняю, во-первых, цвет стрелок и самого текста. Вот так я могу сделать разных цветов. Плюс ко всему могу добавить и заливку. Например, сделать вот красную, либо там зеленую или еще что-то. Здесь мы видим на панели Elements цвет этого стикера. Вот. В дополнение к этому мы можем добавить еще и различные стрелочки, звездочки и так далее, как отдельные объекты. Можем выбрать инструмент Guide, и в верхней панели у нас появились вот такие дополнительные объекты. Можем нажать на любой из них, он у нас добавился. Можем его увеличить, повернуть как-то. Точно так же на этой панели можем поменять ему цвет, если это требуется. Или, например, если вот тут, в этом стикере, нам не нужен фон, мы можем его отключить, выбрав вот эту ячейку. В общем, таким образом мы можем делать дополнительные подсказки, чтобы каждый раз не заходить и не вымерять что-то, или сразу спустя там несколько лет, если вы вернетесь к этому шрифту, у вас будет подсказочка, в каком конкретно глифе что-то нужно изменить, вот, чтобы, допустим, решить какую-то бытовую задачу в этом шрифте. Если у вас в курсоре, как у меня, не отображаются вот такие цифры сверху, снизу и в самом курсоре,
при наведении на какой-то объект, либо вне этого объекта, то значит у вас отключена быстрая линейка. Надо ее включить. В первую очередь нам нужно ее настроить. Делается это так. Переходим Edit, настройки и находим вкладку Glyph Window. В ней мы находим строку, отвечающую за настройку этой быстрой линейки. Первые несколько режимов переключают ее отображение, где она отображается только в заливке, снаружи или везде. Вот эти переключатели тоже мы с вами можем включить или выключить, чтобы видеть какие-то дополнительные замеры. Это тоже очень удобно. А вот эта строчка, отвечающая за округление значений в измерениях, позволяет нам сделать либо более точные значения с сотыми и десятыми долями, либо округленные значения. Так как я работаю в округленных системах координат, в целочисленных, где 1 юнит это 1 юнит, а не 1 юнит, запятая там 0,01 и так далее, меня в принципе устраивает режим округления round. Вот. И поэтому я нажимаю Apply, OK, чтобы эти, скажем так, настройки сохранились. Об округлении значений мы с вами поговорим чуть позже, и там уже мы с вами будем переключать различные режимы округления, чтобы видеть все эти нюансы, но пока нам это здесь не нужно. Вот. То есть я могу сейчас наводить в любой из этих полей и видеть сразу ширину, например, вот этой вот горизонтали. Плюс ко всему можете еще попереключать вот эти настройки, которые либо включают, либо выключают различные элементы отображения нашего окна редактирования глифа. Вот. И что еще тут надо добавить? Если вдруг вы там все настроили, все включили, у вас все равно она не отображается, как у меня, вам нужно ее включить, потому что до этого мы только настроили ее. Для этого мы переходим в окно View, вкладка измерений, и здесь включаем чекбокс напротив быстрой линейки. Вот. Плюс ко всему я бы рекомендовал еще попереключать вот эти значения, потому что они тоже помогают нам немножко упростить работу над шрифтом. Если, например, вы видите снизу у меня 170, 270 и 170, сразу показанные предварительные значения этой вертикали и горизонтали, то это все у нас переключается вот здесь. Если вам это мешает, вырубите. Если помогает, то обязательно включите хотя бы как у меня, по такому же самому принципу. Если по ходу этого урока у вас возникли вопросы, то задавайте их в комментариях на русском или английском языках. Этот курс залит сразу на несколько видеоплатформ, а значит я могу их не увидеть. Поэтому подписывайтесь на канал в Телеграме и задавайте вопросы в чате «Делаем буквы». Все дополнительные материалы будут выложены на сайте «Твой шрифтовой фетиш». Там же вы сможете найти шрифты Rayer и Zasker, которые я упоминал в курсе. А еще делайте скриншоты вашего шрифта, хвастайтесь в соцсетях и отмечайте «Твой шрифтовой фетиш» в публикациях с этим хэштегом. Мне и вашим шрифтовым коллегам будет интересно посмотреть на ваши успехи в ходе этого курса. Если видео оказалось для вас полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и увидимся в следующих уроках.